У меня сегодня в Good Morgan. Всем доброе утро! И со своим доброе утро! Альбом. Да, кстати, где, где можно приобрести альбом? А, я знаю, что мы отправили уже партию в музыкальные магазины, которые еще продают диски. Это уже такая диковинка, <свят> <свят> диск. Но просто вот некоторые олдскульные да, слушатели, меломаны, они любят просто держать именно в руках эту музыку, а некоторые вообще на пластинках. Любят ее покупать. Да. Я знаю, что Джамала, например, Выпустила. манекен выпустили да. на пластинках. Да. А почему ты решила все-таки издать диск? Я знаю, просто много музыкантов уже решили синглами выпускать, и все. Поняли, что на этом, в принципе... Ну, они, видимо, преследуют как бы коммерческую цель, хотя это тоже неплохо, это нормально. Они просчитали, что в мире сейчас вот работает так. Если ты выпускаешь сингл, то он покупаешь более. Да. А альбомы якобы никому не интересны. Но если ты там пишешь как бы концептуальный такой альбом, то у тебя просто вот есть потребность его издать в виде... Э, вот единого какого-то продукта. Да, поэтому... и приятнее здесь можно написать всем спасибо. Да, да, я всех там понаписывала. Да, по-моему, даже там есть М1 картинка есть. Да, кстати, его тоже здесь есть, поэтому вы можете точно его приобрести. А мне кажется, действительно круто. Просто альбом это, вот не знаю, это как книга живая, как электронная книга, вот как настоящая. Конечно, живой книге веришь больше. Да, сто процентов. Но я знаю, что ты уже работаешь над новым альбомом. Да, я работаю, уже куча песен У нас уже на полтора часа программы Мы уже понаписывали, уже даже можем что-то выбросить Можем себе позволить это, Выбирать, что играть и что не играть Потому что с тех пор, как я ушла Из прекрасной группы Горчица Мне надо было, было срочно делать новый материал Конечно. Срочно, и мы делали Все, что могли одновременно А, кстати, вот твоя прекрасная группа Они уже слышали твой альбом? Что-то что сказали? А, группа музыкантов? Нет, твоя группа прекрасная X. А, я не знаю, ну, как бы, может, и слышали, но мы с ними недавно виделись, очень приятно пообщались на каком-то арт-пикнике, встретились. Мне было приятно, что никто не бросается дротиками в глаза друг другу. Да, и теперь она стала просто на одного качественного исполнителя больше. То есть осталось горчица и есть. Нас... Ну, типа того, да. Типа того. <с> <с> типа того. Я тебе хотела задать вопрос. Как на самом деле украинским музыкантам зарабатывать на своей музыке в Украине? Ну, я тебе могу ответить, что уже где-то пять лет я только музыкой занимаюсь, больше ничем. И, собственно, все гонорары, которые я получаю, это все только вот от концертов или от, ну, не так много от продаж там, рингтона да, или еще да. чего-то. В принципе, жить на эти гонорары можно. Угу. Можно. И писать и делать новую музыку тоже можно. А, да, ну, конечно, без каких-то инвесторов, без какой-то помощи менеджерской, я бы, ну, я бы сама не справилась. Понятно, что. Но это приносит деньги, это прекрасно, ничего плохого в этом нет, потому что так и должно Конечно. быть. Если мы занимаемся любимым делом, оно должно приносить деньги, и это еще больше там, вдохновляет становиться еще больше там, профессионалом в своем деле. Это круто! Это замкнутый, крутой замкнутый круг. Но ты, кстати, еще продолжаешь вести радиошоу? шоу а, ну, пока сейчас сезон закончился, и у меня есть время поспать. Я, я стала узнавать людей, знакомых, я стала улыбаться, потому что я высыпаюсь. Но это такой вот, в хорошем смысле наркотик, что я чувствую, что с сентября я снова стану ведущей. Ну, ты меня понимаешь. Я тебя очень хорошо понимаю. Я знаю, что ты планируешь ехать в Дубай, да, в скором времени? Да, мы... Вот я отдохну, кстати. На пять дней мы летим снимать видео с Лютиком. У нас будет дуэт. Очень красивая танцевальная песня. Лютик написал ее 10 лет назад. Так он ждал тебя? Все, берег, берег, сидел на этой песне, как квочечка. И вот, собственно, решил все-таки уже наконец-то выпустить ее в свет, потому что он как композитор, он переживает. Да, хорошая песня, хороша ли она? Вот, и я сказала ему, Лютик, это супер песня, это будет хит. Да. И когда вы планируете его издавать? осенью тоже, да? Вот? Да, Красно. ну я думаю, где-то там в октябре. Ты знаешь, я сегодня рассказывала очень интересную информацию об актерах, известных персонах, которых очень раздражают в какой-то момент журналисты. Ну вот, например, там Брюс Уиллис, э, подошел к нему человек и сказал, я так вас люблю вообще, вы такой классный. То есть начал ему лить-лить. Так, давайте, или серьезный разговор, или я вообще ухожу. Или там, э, не знаю, Паналопа Круз сказала, что если вы будете продолжать задавать вопрос, я вас просто ударю. У тебя бывают какие-то такие вопросы, которые тебе насколько неприятны, что ты уже... Давайте, закрываем интервью. Ну для меня нет таких вопросов, но и даже нет таких людей. То есть я насколько уже долго в, вот в этой сфере работы, где нужно общаться с людьми, постоянно не только с журналистами, и с, там, и с так называемыми поклонниками, там, и с организаторами концертов. И они все настолько разные. Иногда организаторы концертов вообще не понимают, чем они занимаются. То есть там какие-то элементарные технические вопросы, они не могут решить. И ты должен вот как бы ты должен принять. Ты артист, ты не можешь там выйти и там все крушить, потому что все не так, как ты хотел. Ты должен принять. Вот так оно есть. Надо с этим смириться и работать с тем, чем есть. Поэтому я в этом смысле Будда вообще уже давно. Да. Давно, да. Ну, ты какой-то самый странный вопрос от журналистов? Наверное, а. же, кто-то до сих пор думает, что ты поешь в группе Горчица, там, Самый странный был, когда я уходила из Горчицы и э, журналистка с печальнейшим лицом подошла и сказала: давайте расставим все точки над и. Я знаю, что Алена покидает группу. А? -а, -а. Алена. Алена. А почему то подумала, что я Алена, да? Это был единственный раз, когда я ушла с интервью. Не да. Потому что мне все равно, я могу Алену сыграть, я. Х хочу быть хорошей актрисой, но то, что человек вообще не подготовился к интервью, да. либо он, ну, я не знаю, я... вот это настолько меня просто возмутило. Да. Ну, бывает. Бывает, бывает, бывает и такое. Алена да. покинула группу, ну что ж. Да, я с тобой не прощаюсь. Боюсь. Алена, Алла. Сниму перчаточку. Очень красивые перчатки. Надо показать. показать. Спасибо тебе большое. До скорой встречи. Я хочу очень тебя увидеть с твоими музыкантами. Я все жду. Приглашайте нас, мы придем. Да, мы приглашаем. Да, запомните. Это вот альбом Алоэс. Вы его можете и приобрести и даже выиграть в наших группах. И, конечно, продолжайте слушать качественную музыку. Да, доброе утро.